зашел в гостиницу по своим каким-то делам. Я увидел э, Кушнира Евгения Борисовича, я увидел Мильченко Александра Федоровича, Тимошенко Юлию Владимировну, которые мило беседовали. Один-два дня я спросил у Кушнира, а ты что, Юлю как бы знаешь, в общем-то, и всякие эти взаимоотношения с ней поддерживаешь? Он мне сказал, что да, и Юля пообещала при нормальных раскладах нам обещан какой-то бизнес. Единственное, что мы должны делать свою работу. Ну, учитывая, что на тот момент работа у них была только убивать людей. Минченко сказал, что это последующие взаимоотношения, как Скажите, пожалуйста, что правда. а никто деньги не дает, никто не... Перед этим... Я ще раз задаю питання. Ви самім не сі... маєте. Тобто вам розказав, то У мене питання будуть подачі. Тобто навесні. 1990. 1296...